И пусть через сегодняшнее слово, которое будет провозглашать пастор, 하나님이 주시는 말씀이 마음에 각인이 되고 пусть это слово, оно запечатлится в наших сердцах, 뿌리 내려 пустит корни 현장에서 누릴 수 있는 체질 되게 하옵소서. и станет такой сущностью, чтобы мы могли наслаждаться Евангелием на своих местах действия. 그리스도 이름이면 모든 것 해결되었고 Господь, если только будет Христос, тогда все решится. 충분함을 누리게 하옵소서. Помоги нам наслаждаться Христом полноценно. 오늘 목사님을 통해 하나님의 말씀이 성취되는 역사 보게 하옵소서. И помоги нам увидеть действие, свершение слова, которое будет сегодня провозглашаться через пастора. 주 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. Молюсь именем Иисуса Христа. Так, давайте мы обратимся к Божьему Слову. Сегодняшнее слово благодати и победы. Матфея 16 глава, с 13 по 19 стихи. Давайте все вместе прочитаем. «Придя же в страны Кесарии Филипповой, Иисус спрашивал учеников своих: за кого люди почитают меня, Сына Человеческого? Они сказали: одни за Иоанна Крестителя, другие за Илию, а иные за Иеремию или за одного из пророков. Он говорит им: а вы за кого почитаете меня? Симеон же Петр, отвечая, сказал: ты Христос, Сын Бога Живого. Тогда сказал ему Иисус в ответ: блажен ты, Симон, сын Ионин, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, сущий на небесах. И я говорю тебе: ты, Петр, и на сем камне я создам церковь мою, и врата ада не одолеет ее, и дам тебе ключи Царства Небесного, и что свяжешь на земле, то будет связано на небесах, и что разрешишь на земле, то будет разрешено на небесах». Итак, пастор Чесангух сегодня даст слово на тему «Церковь, поставленная на исповедании Христа». 네, 반갑습니다. Я рад встретиться с вами. 모두들 잘 지내고 계신가요? Как у вас у всех дела? 이제 조금 확진자 수가 준다라고 이야기를 합니다. Сейчас говорят, что количество зараженных вирусом сокращается. 그래도 아직은 한 2주 정도는 좀 더 조심을 해야 될 것 같습니다. И тем не менее говорят, что еще несколько недель необходимо быть аккуратным. 절대 조심하는 것은 불신앙이 아닙니다. То, что мы с вами стараемся быть аккуратными в такое время, это не есть неверие с нашей стороны. 나의 무모함이 오히려 또 더 큰 문제를 만들어낼 수도 있습니다. И возможно, в будущем будут еще больше трудностей происходить. 그래서 다른 사람을 위해서 여러분들이 조금 조심해 줘야 될 필요도 있습니다. Поэтому есть необходимость для нас не только думать о себе, но и быть аккуратным для пользы ближнего. 오늘 대구시장이 3월 28일로 끝낸다라는 목표를 가지고 오늘 이렇게 연설을 했습니다. И вот Тегу-Сиджан. 대구시장. И вот в городе Тегу на главном базаре они сказали, что двери будут закрыты до 18 числа. 2주 동안은 조금 더 각별히 조심을 하라라고 이야기를 했습니다. То есть они говорят, что вот с сегодняшнего момента еще 2 недели они будут ждать, то есть не будет работать базар. 치료제가 있으면 전염이 돼도 사실 문제가 없습니다. И, конечно же, если уже не будут этих зараженных, тогда и проблем уже нет. 지금은 사실 치료제가 없기 때문에 그래서 전염이 계속되어지면 막을 수가 없는 겁니다. И в чем проблема? Проблема то, что еще нет вакцины. То есть если была вакцина, проблем не было. А поскольку есть вакцина, то оно не останавливается, вот это заражение. 그래서 어쨌든 치료제가 나올 때까지 우리 자신과 또 우리의 환경을 조심해야 됩니다. И вот до момента, пока не появится эта вакцина, мы сами и наше окружение, нам необходимо быть аккуратными. 조심해서 나쁠 건 없습니다. В том, что мы аккуратны, в этом нет ничего плохого. 참 감사한 것은 우리가 또 이렇게 인터넷으로 예배 드리면서
우리가 미디어를 활용할 수 있는 그러한 또 중요한 시작이 되어졌다라는 것이 참으로 감사합니다. И за что благодарны? За то, что мы все-таки можем преподносить богослужение по интернету. То есть сейчас мы используем вот эти медиатехнологии, чтобы преподносить богослужение. 이전까지 녹화한 것을 이렇게 올려놓고 보는 그러한 시스템이었습니다. И вот хорошо, что к нашему времени появилась система, когда можно снять видео, загрузить и потом смотреть его когда угодно. 지금은 동시에 생방송으로 이렇게 말씀을 들을 수 있는 그러한 시스템으로 지금 하고 있습니다. И вот мы сейчас тоже мы используем эту систему, чтобы на разных местах действия в режиме одного времени мы все могли преподносить богослужение. 앞으로 여러분들이 이제 교회에 나와서 예배드릴 때가 오겠죠. И, конечно же, придет такое время, когда вы сможете приходить сюда и преподносить богослужение. 그때에도 생방송은 계속적으로 하려고 합니다. Ну и тем не менее, и тогда мы тоже будем через вот этот онлайн режим реального времени, мы тоже будем так делать, чтобы другие могли преподносить богослужение. 러시아군 2억 7천만 명을 바라보고 계속 방송이 나갈 수 있도록 그렇게 해서 앞으로도 계속 생방송을 나가려고 합니다. Мы будем смотреть на многомиллионное русскоязычное население, и чтобы и другие люди тоже могли участвовать в богослужении, мы будем использовать вот этот режим реального времени. 코로나 때문에 잃어버린 것도 있는 것처럼 보이지만 사실 얻은 것도 참 많은 것 같습니다. И вот кажется, что из-за этого вируса пришел убыток во многих вещах, но на самом-то деле есть и плюсы в этом. 앞으로는 미디어 전쟁입니다. В будущем будет война медиа, в медиасфере. 이번에 교회들이 예배 못 드리는 그런 상황이 오면서 각 교회들이 전부 다 미디어 시스템들을 구축하는 그런 또 계기가 되어졌습니다. И вот сейчас, поскольку произошел этот кризис, никто не может собираться, то все церкви, они через вот этот медиа-систему, они сейчас все преподносят богослужение по интернету. 개인도 방송을 하는 시대인데 교회가 방송을 하지 않는 그런 상황이었습니다. И вот сейчас какая ситуация, когда люди сами про себя снимают различные видео, открывают свои каналы, и та же самая церковь сейчас открывает свои каналы и снимает различные видео. 분명한 것은 이 일로 말미암아 복음의 진보가 더욱더 이루어질 것입니다. 복음이 더 확산되어질 것입니다. И вот через вот эту систему медиа мы можем еще больше распространять Евангелие. 오늘 말씀 제목은 그리스도 고백 위에 세워진 교회입니다. И сегодняшняя тема – это церковь, поставленная на исповедании Христа. 신앙생활을 하기 위해서 교회에 오신 분들이 많이 있습니다. Есть очень много людей, которые для того, чтобы вести жизнь веру, они приходят в церковь. 그분들을 성도라고 이야기를 하죠. Вот мы их называем верующие. 각자 나름대로 교회에 올 수밖에 없었던 상황과 이유가 있습니다. И вот есть некоторые люди, которые из-за определенных обстоятельств не могут прийти в церковь. 아마 이번에 이 코로나 사건 이후에 많은 사람들이 신앙을 갖게 되어진 시작이 되어질 겁니다. И, возможно, даже в жизни некоторых людей начнется жизнь веры из-за вот этого кризиса, из-за вот этого вируса короны. 교회에 오는 여러 가지 이유가 있어요. То есть много причин приходить в церковь. 어떤 사람은 질병 때문에, Вот некоторые люди приходят из-за болезни, 또 어떤 사람은 경제 문제 때문에, некоторые приходят из-за финансовых трудностей, 또 어떤 사람은 환경의 문제 때문에, кто-то приходит из-за различных обстоятельств, 정신적인 질병이나 혹은 고질적인 자기의 그런 악한 습관들 때문에 그것을 바꿔보려고 교회에 오는 사람들이 있습니다. а также есть люди, которые приходят в церковь, потому что у них такой нехороший характер, плохие привычки, и чтобы это изменить, они приходят в церковь. 어떤 이유에서건 교회로 나오는 것은 참으로 복된 일입니다. И то, что люди приходят в церковь, это есть благословение. 하지만 그 이유만으로 신앙생활을 계속한다면 그것은 저주입니다. Но из-за вот таких вот причин различных приходить в церковь, в итоге это станет проклятием. 빨리 신앙의 본질을 찾아야 됩니다. Вам необходимо быстро найти суть веры. 교회에 올 수밖에 없는 이유가 있지만 그 이유는 서론일 뿐이고 빨리 본론을 찾아내야 돼요. Вот, да, есть различные причины, по которым мы хотим прийти в церковь, но это лишь вступление. Я желаю, чтобы вы нашли вот эту основную причину похода в церковь. 처음 예수 믿으면 기도하면 응답이 금방 옵니다. И вот вы когда только вначале поверили в Иисуса, вот различные ответы, они сразу же приходят от Бога. 진짜 신이 납니다. То есть вот так вот аж легко все получается. 그래서 다니면서 막 이렇게 예수님을 믿으라고 막 전도도 합니다. И вот люди поэтому получают ответы, и вот они такие вдохновленные и проповедуют всем об Иисусе. 그런데 한
몇 년 지나고 그러다 보면은 응답이 점점 없어지는 것처럼 느껴집니다. Но проходит определенное время, там несколько лет, и количество ответов сокращается. 처음에 그러한 역사들이 또 없어지는 것 같아요. И вот в самом начале не было большого действия. 그러다 보니까는 야, 이거 내가 예수 믿는 게 맞나라는 생각이 들기도 합니다. То есть вот люди вот так вот, ну, проходит время, и такое ощущение, как будто у них и не было никакого действия, и вот так вот вера, она угасает потихоньку. 그래서 늘 첫사랑을 못 잊는 거죠. И потом человек, он не может превзойти своего старого «я». 처음 예수 믿었을 때 그 감격과 기쁨, 그리고 그때에 기도하면 응답되어지고 하나님이 역사하셨던 그 시간을 잊지 못하는 겁니다. И потом люди, они не могут опять восстановить вот это время, когда они впервые испытывали радость, любовь, получали ответы, действия от первого времени веры в Иисуса. 왜냐하면 오늘 그 감격과 오늘 그 응답이 없기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что уже не приходят вот эти ответы, вот это вдохновление, которое было впервые. 처음엔 정말 예수 믿는 게 좋았는데 시간이 지나면 그런 응답이 없어요. То есть от самого начала так нравилось верить в Иисуса, по прошествии времени ответов нет. 그러면 한번 생각해 봅시다. Давайте подумаем сейчас, хотя бы так, один раз хорошо. 누구 문제겠습니까? Это чья проблема? 하나님이 잊어버리셨겠습니까? 아니면은 내가 응답받지 못할 상태에 있는 것입니까? Это Бог стал забывать мне давать ответы, либо же у меня появилось такое состояние, из-за которого я не могу получать ответы. 조금 심하게 이야기하면 하나님이 역사하시면 안 되는 상태 속에 내가 있는 겁니다. То есть, если говорить уже серьезно, то у меня такое состояние, благодаря которому Бог не может действовать в моей жизни. 하나님이 응답 주시면 안 되는 상태 속에 내가 있기 때문에 오늘 응답이 없고 오늘 하나님이 역사하지 않는 것입니다. Из-за того, что у меня такое состояние духовное, из-за которого Бог не может дать мне ответы, поэтому сегодня нет ответов, поэтому сегодня нет Божьего действия. 나를 바꿔야 돼요. То есть надо себя поменять. 서론을 빨리 내버리고 본론을 붙잡아야 됩니다. Надо оставить вот это вступление и войти в основную часть. 모든 사람이 다 틀린 배경을 가지고 있어요. У всех людей есть неправильное прошлое. 세상 속에서 배우고 또 보고 들은 모든 것들이 틀린 배경입니다. Вот это все прошлое, это то, что мы в этом мире выучили, то, что мы видели, то, что мы это все испытали, вот это все неправильное. 그 틀린 배경 속에서 내가 자라왔고 그리고 그 배경을 그대로 가지고 예수 믿으니까 이게 변화가 없는 겁니다. И поскольку с вот этим прошлым неправильным я пришел в церковь, я начал верить в Иисуса, поэтому и не получаются многие вещи. 우리는 세상에서 이렇게 배웠습니다. Вот мы в мире, как выучили? 네 자신이 소중해. Ты сам будь аккуратен, за собой смотри. 네가 제일 중요한 거야. Вот ты важен. 그래서 너가 원하는 대로 해. Поэтому поступай так, как ты считаешь нужным. 네가 표현하고 싶은 대로 표현해. Вот если тебе это нравится, делай это. 과연 이게 맞는 말입니까? То есть вот вроде бы правильно звучит. 그런데 세상에서 우리가 제일 많이 듣는 이야기입니다. Вот это то, что мы в мире с вами слышим чаще всего. 그게 창세기 3장 문제에서 왔습니다. И это пришло к нам из проблемы Бытия 3 главы. 내가 하나님처럼 될 것이다. Когда сатана говорит, ты будешь как Бог. 내 인생의 주인이 내가 되는 거예요. Ты хозяин своей жизни. 그게 가장 우리의 신앙생활의 큰 적입니다. И вот это и есть самый большой камень преткновения в нашей жизни веры. 뿐만 아니라 우리가 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 영적으로 하나님 자녀가 되었습니다. Да, конечно, мы с вами поверили в Иисуса Христа, и мы с вами стали чадами Божьими. 우리는 영적인 신분이죠. И 영적 존재죠. мы с вами духовное творение, правильно? 그럼 우리는 무엇을 위해서 살아야 됩니까? Тогда ради чего нам надо жить? 이 땅에 있는 것은 다 썩어지고 없어질 것입니다. Вот в этом мире все, что есть, оно все исчезнет. 그걸 육신적인 것이라고 이야기하죠. Вот мы называем все, что в мире, это все плотское, физическое. 눈에 보이는 게 중요한 것처럼 보여지지만 눈에 중요한 것은 결코 영원하지 않습니다. Вот кажется, что вот это все важно, то, что мы видим нашими глазами, но в итоге все это не является вечным. 히브리서 11장 3절에 나타난 것은 보이는 것으로 말미암아 되어진 것이 아니다라고 말씀하고 있습니다. И вот в Евреям 11 главе сказано, что то, что кажется видимым, это не есть реальность. То, что видимое, это не есть реальное. 보이지 않는 영적인 것이 있다는 거예요. То есть есть
невидимое, духовное важное. 근데 우리 인생은 육신을 추구하고 있습니다. 육신을 쫓아가고 있습니다. Но мы с вами что делаем? Мы слишком много заботимся о плотском. 돈을 쫓아가고 Вот, заботимся о деньгах. 돈이 있으면 편하니까 Вот если деньги есть, то это, есть свобода определенная. 건강을 쫓아가고 И потом заботимся о здоровье. 제가 필요 없다는 말이 아닙니다. Но я не говорю, что это вообще нам не надо. 그게 영적인 것보다 앞서면 그게 문제가 되어지는 거예요. Но проблема в том, если нет духовного и только это есть. Вот это проблема. 그게 창세기 6장의 네필림의 문제입니다. Вот это есть проблема Бытия 6 главы. Исполины. 그리고 자기 이름을 드러내기 위해서 인생은 열심히 노력합니다. И потом люди, они усердно живут для того, чтобы свое имя превознести. 성공을 위해 살아가죠. То есть, другими словами, люди живут ради успеха. 성공의 목적이 무엇입니까? А какая цель успеха? 그럼 기독교인은 성공 안 해야 됩니까? Вот неужели, что верующим не надо добиваться успеха? 성도들도 성공해야 됩니다. И верующим надо добиваться успеха. 근데 성공의 목적이 다르다는 거예요. Но у верующего другая цель успеха. 세상 사람들은 자기 이름을 드러내기 위해서 성공하는 겁니다. Неверующие люди, мирские люди, они достигают успеха ради своего имени. 하나님의 사람은 하나님의 이름을 드러내기 위해서 성공하는 겁니다. А Божий человек достигает успеха ради славы Божией. 거짓 성공에 다 속아 넘어가고 있어요. И вот многие люди, они обманываются ложным успехом. 그게 창세기 11장의 바벨탑 사건입니다. Вот это есть событие, Бытие 11 глава, Вавилонская башня. 내가 주인 되어서 육신을 쫓고 성공을 위해 살아가는 그 삶을 쫓아가다 보니까 이상한 문화를 만들어내기 시작했습니다. То есть вот я сам являюсь хозяином своей жизни. Я живу ради плотского, ради того, ради успеха, ради моего имени. И в результате появляется странная культура. 무당을 귀신 들린 사람을 찾아가서 자기 인생을 물어봅니다. Вот вы можете спросить, вы можете пойти к гадалкам, к шаманам и спросить об их жизни. 귀신 들린 사람에게 자기 인생을 맡기는 거예요. Вот эти люди, они отдали бесу свою жизнь. 그 점을 치고 또 구슬하고 이러한 이상한 행위를 하는 겁니다. Кусок? 굿. Тащи. 점을 치고 그리고 이상한 이렇게 샤머니즘적인 그런 행동을 하는 겁니다. И вот тогда вот эти бесы, они начали действовать определенным образом в жизни вот этих людей. 그게 우상이 되어져서 이게 문화가 되어져 있어요. И потом люди стали это как, для людей это стало как идол, это стало культурой их жизни. 러시아 문화권에서는 어떤 이런 우상의 문화들이 또 점술 문화들이 있는지 모르겠습니다. Вот я лично не знаю, какая в русскоязычных странах вот это вот там культура шаманизма есть, гаданий. 그러니까 인종과 문화를 초월해서 모든 사람들을 사는 곳은 샤머니즘이나 토테니즘이나 그런 애니미즘 같은 이러한 우상의 문화들이 다 있습니다. То есть вот в какую культуру вы не поехали, вы всегда сможете увидеть вот эту культуру. Это шаманизм, потом поклонение этим статуэткам, тотемизм. 그런 배경 속에 살다 보니까 예수 믿는데도 불구하고 마귀 자녀와 같은 길을 살아가는 겁니다. И получается, люди хоть и стали чадами Божьими, но они живут в этой культуре, и они идут по тому же пути, по которому идут неверующие. 마귀 자녀는 아닌데 마귀 자녀와 같은 운명 가운데 살아가는 겁니다. И хоть и не является чадом дьявола, но идет по такой же судьбе, как и чадо дьявола. 우상 문화권에서 태어나서 살다 보니까 우상 숭배할 수밖에 없고요. Вот если вы родились в идолопоклоннической культуре, тогда само собой вы занимаетесь идолопоклонством. 그 인생 속에 귀신이 역사하니까 영적인 문제, 정신적인 문제가 올 수밖에 없죠. И потом, когда люди занимаются идолопоклонством, действуют бесы, и само собой приходят психические и душевные заболевания к людям. 뿐만 아니라 각종 육신적인 문제로 고통을 당하며 살아갑니다. Ну и потом к людям также приходят и физические проблемы. 그렇게 살다가 결국 죽음을 맞이하게 되죠. И все это заканчивается смертью. 이 썩어질 육신을 내버리고 영혼은 이제 갈 길을 찾아가는 겁니다. И плоть, она и сливает, но дух, он уходит в вечный мир. 하나님의 자녀는 천국으로 가는 것이고 마귀 자녀는 마귀 가는 지옥에 가게 되는 겁니다. Чадо Божье идет в Царство Небесное, в рай, а чадо дьявола идет в ад. 그리고 후대에게까지 이 문제를 이어주게 되는 겁니다. И вот эти проблемы передаются следующему поколению. 예수 믿는 순간 신분은 바뀌어집니다.
Вот в момент, когда мы поверили в Иисуса, наше положение духовное поменялось. 문제는 뭐냐? 그러니까 신분이 바뀌었는데도 불구하고 옛날 체질 그대로 살아간다는 게 문제입니다. В чем проблема? Наше духовное положение поменялось, но наша сущность старая, с которой мы жили в этом мире, она не поменялась. Вот это проблема. 그래서 우리는 날마다 그리스도가 누군지를 알고 묵상하고 살아가야 됩니다. Поэтому нам необходимо каждый день еще раз себе напоминать, еще раз размышлять, кто такой Христос. 그렇게 바뀌지 않던 습관들이 한순간 바뀔 때가 있어요. Но есть возможность, когда вот эти привычки, которые не меняются, чтобы они поменялись в один раз. 한국 사람들은 이런 이야기를 간혹 하기도 합니다. Вот в Корее есть такая поговорка. 사람이 이렇게 갑자기 변하면 죽을 때가 됐다라고 이야기를 합니다. Вот когда люди меняются резко, это перед лицом смерти. 그 정도로 사람이 변하는 것은 어렵다는 거예요. Я прошу прощения, не так. Что человек даже перед смертью не поменяется. То есть настолько поменять старые привычки тяжело. 사람이 변화되는 것은 참 어렵습니다. То есть поменять внутренность человека это очень тяжело. 그런데 변화되는 그런 시간이 있어요. Но есть время, когда все-таки человек может поменяться. 그때가 언제냐? Это когда? 어떤 사람의 말이 내 생각과 내 마음속에 확 담길 때 그때 삶은 바뀌어집니다. Вот когда человек слова другого человека в сердце себе вкладывает, вот тогда может поменяться его жизнь. 그냥 늘 듣던 이야기인데 그 이야기가 어느 날 내 마음에 탁 부딪힐 때 그게 내 인생을 바꾸기도 합니다. Вот вроде бы слышал вот эти разговоры всегда, но однажды вот это слово, оно вошло ко мне в сердце, и тогда моя жизнь может поменяться. 오늘 제가 여러분들에게 드리는 말씀은 늘 듣던 이야기입니다. Вот это то слово, которое я вам всегда говорю. 근데 오늘 이 말씀이 여러분들 마음과 생각과 영혼 속에 각인되어진다면 여러분 인생은 변하게 되어 있습니다. И вот если слово, которое я сейчас вам хочу сказать, если оно войдет в ваше сердце, запечатлится, пустит корни, тогда ваша жизнь тоже поменяется. 오늘 본문에 예수님께서 제자들에게 물으십니다. Сегодня Иисус, Он спрашивает учеников в сегодняшнем месте Писания. 사람들이 인자를 누구라 하느냐? За кого люди меня почитают? Сына человеческого. 거기에 대해서 제자들이 들었던 이야기를 이제 예수님한테 하는 겁니다. И тогда ученики, они передали Иисусу то, что они слышали от людей. 어떤 사람은 세례 요한이라고 합니다. Некоторые говорят, одни за Иоанна Крестителя. 어떤 사람은 예수님을 엘리야라고도 합니다. Другие говорят, что Иисус, Он как Илья. 어떤 사람은 예수님을 예레미야라고 합니다. Одни говорят, что Он как Иеремия. 그리고 어떤 사람은 선지자 중에 하나라고 그렇게 예수님에 대해서 이야기를 합니다. А другие люди говорили, что Иисус, это один из пророков. 사람들이 예수님을 본 모습이에요. То есть люди вот таким образом, они видели Иисуса. 예수님이 다니시면서 온갖 병을 고치고 또 사람을 치유하고 또 사람을 약한 자를 도와주고 그런 모습들을 보면서 사람들이 느낀 느낌입니다. То есть вот то, как сегодня люди ответили, это то, как люди чувствовали. Когда Иисус, Он ходил, проповедовал, исцелял, кормил, помогал. 우리가 신앙생활하면서 범하기 쉬운 그런 것이 하나가 있습니다. Вот мы с вами, когда ведем жизнь веры, есть то, что мы можем легко сделать. 그게 뭐냐면은 자기 느낌, 자기 생각으로 신앙생활하는 거예요. Мы можем с вами иногда вести жизнь веры по своим мыслям, по своим чувствам. 계속해서 제가 여러분들에게 강조하는 것은 말씀 중심으로 신앙생활 하라고 이야기를 합니다. И вот что я делаю? Я всегда вам говорю одно и то же. Ведите жизнь веры на основании слова с кафедры. 말씀을 읽기도 하고 말씀을 쓰기도 하고 말씀을 듣기도 하라고 То есть 이야기합니다. я всегда вам так говорю. Слушайте это слово, прописывайте это слово, еще раз просматривайте это слово. 그래서 우리 보바 전도사님이 중간에서 그런 역할을 아주 많이 하고 있습니다. И вот поэтому проповедник Вова, он тоже помогает, он выполняет роль для того, чтобы вы постоянно держали за слово. 매일 성경 읽도록 이렇게 성경 읽어야 될 그런 하루의 분량들을 늘 이렇게 전도사님이 올려주시죠. То есть вот он всегда отправляет главы из Библии, чтобы читать каждый день после слова. 그리고 기도 수첩 메시지도 보내주고 합니다. И потом посылает послание молитвенного дневника. 왜냐하면 우리가 처음 예수 믿고 신앙생활 하다 보면 자꾸 내 생각대로 신앙생활을 해요. Почему? Потому что с момента, как мы поверили в Иисуса, мы часто ведем жизнь веру по своим мыслям, 내 느낌대로 하는 겁니다. по своим чувствам. 중요한 것은 하나님이 뭐라고 말씀하시느냐가 중요합니다. Но что важно? Что Бог говорит? Вот это важно.
오늘 이 본문에 이 사람들이 예수님을 자기 느낌, 자기가 가지고 있던 그런 기준을 가지고 예수님을 바라보고 이야기를 하는 겁니다. Вот то, что мы с вами прочитали, это то, как люди, они чувствовали, когда они смотрели на Иисуса. Это то, как со своего уровня, как они оценивали Иисуса. 세례 요한은 어떤 사람이었냐? Кто такой Иоанн Креститель? 세례 요한은요 바른 말 하기 좋아하는 사람이었습니다. Вот Иоанн Креститель – это тот, который любил говорить правду. 나쁜 것을 보고 참지 못하는 그런 정의의 사도였습니다. То есть вот у него было вот это вот, знаете, вот это такое чувство. Вот, если что-то неправильно видеть, надо было сразу сказать. 세례 요한이 목이 잘려 죽었습니다. И в итоге он умер, потому что ему отрубали голову. 왜 잘려 죽었냐? 그 당시에 왕에 의해서 왕의 명령으로 목이 잘려 죽었습니다. Почему? Потому что он начал критиковать одного из родственников царя в то время. 그 당시 왕이었던 헤롯 왕이 자기 동생의 부인을 아내로 취한 겁니다. То есть вот Иоанн Креститель, он начал говорить, что сделал неправильно жена брата царя Ирода. 아무도 뭐라고 이야기를 하지 못하는 겁니다. То есть, тогда никто ничего не мог говорить. 그런데 그것을 본 세례 요한은 참지 못하고 이것은 잘못되었다라고 이야기를 한 겁니다. А вот Иоанн Креститель, он когда увидел это неправильное действие, вот он не мог удержаться, и он высказался. 그래서 옥에 갇히게 되고 결국 이 세례 요한은 목이 잘려서 죽게 되어집니다. Ну и в итоге к нему пришли, его схватили, потом отрубали ему голову, и так он умер. 세례 요한은 그 당시에 바리새인들을 향해서 독사의 자식들아라고 막 외치기도 했습니다. Ну и потом вот фарисеи, они кричали, что зачем ты убил Иоанна Крестителя, вот так вот. 바리새인들의 그런 외식적인 모습들을 마구 이렇게 공격하기도 했습니다. Почему? Потому что вот на самом-то деле фарисеи, они критиковали то, что делал Иоанн. 그런데 예수님도 그런 모습이 있었다는 거예요. И вот Иисус, он тоже себя так вел отчасти. 예수님도 바리새인들 향해서 이 독사의 자식들아라고 이야기를 했습니다. Вот Иоанн Креститель и Иисус, что они делали? Они критиковали фарисеев, они говорили, вы лицемеры. 썩은 시체가 있는데 그 시체를 묻어놓은 그 무덤에 석회를 칠한다고 그게 덮여지냐? 그 시체가 깨끗해지냐? 라면서 회칠한 무덤아 이렇게 이야기를 했습니다. То есть Иисус, он часто говорил фарисеям, что вы лицемеры, вы только прикрываетесь такими добрыми, праведными, а внутри вы лжете, вы неправедные. То есть Иисус тоже так говорил. 예수님의 그런 모습을 본 사람들은요, 저 세례 요한 아니냐라고 이야기를 하는 겁니다. И поэтому, когда люди видели, как Иисус также говорил, они говорили, не Иоанн ли это креститель? 그리고 엘리야는요, 아주 이렇게 신비적인 기적이나 이런 이적을 많이 행했습니다. А кем был Илия? Илия был тем, который показывал чудеса. Вот прям мистика через него проявлялась. 사렙다 지역의 과부의 아들이 죽었는데 그 죽은 아들을 살리기도 했어요. Вот был такой район, Сарепта Сидонская, и вот там он оживил сына одной женщины. 그 집에 먹을 게 없어가지고 이제 굶어 죽게 되어졌는데 엘리야가 기도하니까 기름과 그 밀가루가 계속해서 이렇게 넘치게 계속 나왔습니다. И вот Илия был там в одном доме, не было еды, вот он помолился, и потом чудесным образом постоянно появлялись масло, мука, то есть еда появлялась. 하늘에서 불도 내리게 하고요. 그렇죠. И потом он помолился, огонь с неба спал. 근데 예수님을 따라다니다 보니까 예수님도 그런 모습이 있는 겁니다. И вот те люди, которые следовали за Иисусом, они видели, что в поведении Иисуса было похожее. 죽은 나사로를 살렸죠. То есть вот он оживил мертвого Лазаря, 떡 5개와 물고기 2마리로 수천 명을 먹였고요. потом он накормил множество людей 5 хлебами, 2 рыбами. 그러니까 예수님 따라다니까 진짜 배고프지도 않고 또 질병도 낫고 그러니까 야 이거 엘리야가 온 게 아니냐라고 이야기를 한 겁니다. То есть люди следовали за Иисусом, никогда не были голодны, получали исцеление своих болезней. И поэтому они думали, не Илия ли это? 그리고 또 예레미야다라고 이야기했어요. И потом вот еще у нас есть Иеремия. 이 예레미야는 성경 보면 예레미야서가 있고 예레미야 애가서가 있습니다. Вот если вы посмотрите, есть в книге 2 книги. Есть книга Иеремии и также есть плач Иеремии. 이 예레미야는 남유다가 바벨론에 멸망당할 그 시점에 활동했던 선지자였어요. То есть вот Иеремия, он был пророком в Северной Иудее. И он пострадал сильно там. 그때를 자꾸 이 예레미야가 돌아다니면서 이 나라는 망할 것이다 라고 이야기를 하니까 그 남유다의 마지막 왕이었던 시드기야가 예레미야를 옥에 가둔 겁니다.
И вот получается, вот этот Иеремия, он ходил, он постоянно говорил, что Северная Иудея, вы будете разрушены. И вот он постоянно плакал за народ. 근데 이 예레미야가 하나님의 말씀을 받아서 미래를 보니까 이 나라에 일어날 일이 얼마나 비참한지 몰라요. То есть вот Иеремия, он тогда получил Божье Слово от Бога наперед. И вот он видел народ, и народ было жалко ему очень сильно. 예레미야 애가서에 이런 내용들이 나옵니다. И вот в плаче Иеремии, вот в этой книге в Библии об этом говорится. 이 예루살렘 성이 완전히 망해가지고 먹을 게 없어서 엄마가 젖먹이 아이에게 젖을 물리지 못하는 이런 일이 일어나는 거예요. То есть даже было до того, что вот в Иерусалиме нечего было кушать. То даже у матери не было грудного молока для ребенка. 심지어 어떤 일이 일어났냐? И в итоге что произошло? 먹을 게 없어서 오늘은 우리 아이를 삶아 먹자. 내일은 너희 아이를 삶아 먹자. 이러다가 실질적으로 아이를 삶아 먹는 일까지 일어났어요. То есть до того уже там, ну, такая ситуация была тяжелая, что люди, они прям делили. Давай сегодня твоего сына съедим, потом давай твоего сына съедим. Вот до такого было тяжело. 내 사랑하는 내 조국, 내 민족이 당하게 되어질 그 아픔을 예레미야가 보니까 마음이 너무 아픈 겁니다. И вот у Иеремии, у него постоянно болело сердце за свой народ, который он любил. 그래서 이 예레미야가요 늘 슬픈 감정을 가지고 늘 눈물을 머금고 있었던 겁니다. Поэтому вот Иеремия, он постоянно был огорчен, он постоянно плакал за свой народ. 예레미야 애가가 슬픈 노래입니다. И вот даже Иеремия Эго, вот даже есть песня ребенка Иеремии, вот такая, как, грустная песня. 그러니까 눈물의 선지자였어요. То есть вот он был пророком слез, постоянно плакал. 근데 예수님을 보니까 예수님도 그 모습이 있는 겁니다. И вот если посмотреть на Иисуса, Иисус, он тоже так себя вел. 예수님들이 무리를 보면서 목자 없는 양같이 유리방황하는 저들을 보니까 내 마음이 슬프다라고 이야기했죠. Вот сам Иисус, он говорил, что когда он посмотрел на народ, он увидел, что народ как овцы, не имеющие пастора. То есть ему было очень жалко народ. 그리고 예수님이 십자가에 못 박히러 가실 때에 그 돌아서 사람들에게 이렇게 이야기했습니다. И вот когда Иисус, он нес крест, когда он шел на Голгофу, тогда вот он посмотрел на людей, он так им сказал. 나를 위해 울지 말고 내 자녀들 위해, 너희 자녀를 위해서 울어라. Он говорит, не плачьте за меня, плачьте за вас и за детей ваших. 그런 예수님의 눈물 흘리면서 사랑이 넘치는 모습들을 본 거예요. То есть вот люди, они очень часто видели, как Иисус, он тоже проливал слезы за народ. 그 모습을 본 사람들이 저 예레미야와 같다라고 이야기를 И вот 하더라고요. когда вот они видели, как Иисус, он тоже плачет, они говорили, ой, вот он не Иеремия ли это? 또 선지자들처럼 말씀을 정확하게 이렇게 말씀을 선포하시는 그런 모습들도 예수님이 있었습니다. И затем вот одного из пророков, то есть Иисус, он также очень четко объяснял Божье Слово. 그런데 사람들이 전부 다 예수님을 바르게 본 것처럼 보이는데 껍데기만 본 거예요. Вот вроде бы казалось, что вот люди правильно видели Иисуса, но на самом-то деле они видели только внешнюю оболочку. 여러분 저 사람 옷이 참 이렇게 남루하다. 뭐라고 해요? 옷이 너무 이렇게 오래되고 보잘것없다. Это, возможно, мы посмотрим на какого-то человека, и вот видим, одежда старая, вот такая, неважная. И у нас определенные мысли насчет этого человека. 저 사람 보니까는 집도 너무 이렇게 안 좋은 집에 살고 있다. И вот посмотрим, где он живет, такой нехороший дом, плохой. 차도 없어서 오토바이를 타고 다니고 있어요. И потом, машины нет, постоянно на мотоцикле ездит. 그 모든 것들을 한 방에 해결할 수 있는 길이 있습니다. И вот есть, 한 번에 해결할 수 있는 길이. и вот есть путь, чтобы решить все его проблемы за один раз. 그거 다 살 수 있는 돈을 주면 됩니다. То есть надо дать ему деньги, чтобы он мог купить себе все, что ему надо. 예수 그리스도는 모든 문제 해결자입니다. Вот Иисус Христос, Он все проблемы решил. 바른 말 하는 사람도 있어야 됩니다. 바른 말 하는 사람도 있어야 됩니다. И вот есть люди, которые вот так вот правильно исповедуют. 신비적인 능력도 필요합니다. Да, конечно же, надо и нам мистическая сила. 사랑도 넘쳐야 돼요. И, конечно же, надо преуспевать в любви. 그리고 말씀도 잘 전해야 됩니다. И, конечно, необходимо слово четко говорить. 그 모든 것이 가능하게 할 수 있는 단 하나의 방법이 있습니다. И вот есть способ вот это все соединить в одно. 그리스도가 주인이 되면 돼요. Необходимо, чтобы Христос стал хозяином. 그래서 예수님이 오늘 다시 물으시는 겁니다. Поэтому Иисус, Он еще раз спрашивает. 3년 동안 내 옆에서 딱 붙어서 따라다니 너희는 나를 누구라 생각하느냐? Он спрашивает, а вы за кого почитаете? Вы, то есть те, которые ученики со мной 3 года находились вместе.
16절에 예수님이 베드로가 이 대답을 하죠. И вот в 16 стихе Петр, он так отвечает. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. Он так говорит, ты Христос, ты Сын живого Бога. 당신이 바로 우리가 그토록 기다렸던 메시아 그리스도입니다. Другими словами, ты Христос, ты тот Мессия, которого мы ожидали. 당신은 남자의 후손이 아니라 살아있는 하나님의 아들이십니다. То есть ты есть тот Сын Божий, ты не сын человека. 여자의 후손으로 오시겠다고 하셨던 바로 그 메시아, 그분이 바로 당신입니다. То есть вот тот Мессия, который есть семя жены, которого мы ждали, ты есть этот Мессия. 이 고백을 베드로가 했어요. То есть вот Петр, он так исповедовал. 껍데기를 보지 아니하고 정확한 본질을 본 것이죠. То есть Петр, он увидел не внешнюю оболочку, а суть он увидел. 예수님은 사단을 이기신 참 왕이 되셨습니다. То есть Иисус, он есть истинный царь, который победил власть сатаны. 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라. Написано, для сего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола. 예수님은 우리의 모든 죄 문제를 해결하셨습니다. И также Иисус, он решил все наши грехи, проблемы грехов. 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 내주려 하려 합니다. То есть написано, что Он пришел отдать жизнь свою во искупление многих. 그분을 통해서만 우리가 하나님을 만날 수 있는 И 겁니다. только через Него мы можем встретиться с Богом. 우리가 당하는 мо든 고통과 고난, 어려움, 이 땅에 임하는 재앙 왜 일어나는 겁니까? Вот почему в нашей жизни происходит так много трудностей, различных тяжелых обстоятельств, пока мы живем на этой земле? 하나님 떠나서 그래요. Потому что мы отошли от Бога. 하나님의 영이 떠나는 순간 사단이 우리의 영을 붙잡는 겁니다. То есть в тот момент, когда Дух Божий покинул нас, Дух сатаны схватил нас. 사단은 도둑질하고 멸망시키는 존재가 사단이에요. То есть кто такой сатана? Он есть вор, он тот, который человека приводит к погибели. 이 땅의 문제는 만 가지가 넘습니다. И никто не может избежать и остановить проблемы в этом мире. 그 모든 문제는 한 가지 문제로부터 시작되어졌습니다. И все вот эти проблемы, которые есть в мире, они начались только с одной проблемы. 그리스도 하나님 떠남으로 말미암아 오게 되어진 문제입니다. То есть проблема, потому что человек, он отошел от Бога. 한국에 그 대학 선교회를 섬겼던 그 목사님이 계십니다. Вот есть один, 김준건 목사님. есть пастор Ким Чунгон, это пастор, который ведет служение в отделе по миссионерству среди студентов. CCC라는 단체인데요. Вот эта организация называется CCC. 그 목사님이 대학생들을 모아놓고 설교하는 설교 중에 백문일답이라는 100가지 질문에 한 가지 답이라는 그런 제목으로 설교를 하셨습니다. Вот когда вот этот пастор собрал всех студентов, он сказал, есть ответ на 100 вопросов. Есть один ответ на 100 вопросов. 목사님이 대학생들에게 부탁을 했어요. И потом студенты, они попросили этого профессора. 내가 무슨 문제를 내든지 간에 답은 그리스도다. И вот он им так ответил. Какие бы ни были проблемы, ответ – это Христос. 그래서 목사님 100가지 질문을 던지는 겁니다. И потом они задали 100 вопросов этому пастору. 그 질문을 듣는 대학생들은 그리스도가 답입니다 라고 외칩니다. И вот на каждый ответ, на каждую проблему был ответ Христос. 뭐 이 땅에 전쟁 왜 일어났습니까? 전쟁을 해결할 수 있는 답은 어디에 있습니까? 라고 묻습니다. То есть почему в этом мире столько войн? Почему они появляются? 그리스도밖에 없습니다 라고 얘기합니다. Потому что нет Христа. 근데 이 질문을 계속 하는 겁니다. И вот постоянно задавали вот эти вопросы. 처음에는 하라고 해서 대답을 하기 시작했습니다. 처음에는 목사님이 그리스도라고 답해라 했기 때문에 그리스도라고 이야기한 거예요. И поскольку пастор вот этот, он сказал, что ответ на все проблемы – это Христос, он постоянно давал ответ Христом. 근데 계속해서 반복하는 순간 하면 할수록 목소리에 힘이 달라지기 시작해요. 힘이 세지는 거예요. И потом, чем больше он давал проповедь этим студентам, тем больше появлялась сила в его голосе. 그 답을 하면서 막 울부짖는 친구들도 나옵니다. И вот когда он говорил вот этот ответ, были студенты, которые начинали плакать. 하나님의 은혜가 임한 것이죠. То есть вот Божья благодать сошла. 이 땅에 수많은 문제가 있습니다. В этом мире есть очень много проблем. 그 문제는 하나님 떠난 문제입니다. Но все эти проблемы из-за одной, то, что человек отошел от Бога. 답은 하나님 만나는 길 그리스도밖에 없습니다. Поэтому ответ только один по встрече с Богом, это Христос. 예수님은 병자를 고치러 오신 게 아니에요. Иисус, Он не пришел для того, чтобы болезни лечить. 그게 목적이 아니라는 겁니다. Это не есть цель Его прихода. 병자도 고쳤지만 병자를 고치기 위해서 오신 게 아니에요. То есть надо было
вылечить больных, поэтому Он пришел, чтобы их вылечить. Не Бог- ради этого. 먹고 살 것이 없는 사람에게 먹을 걸 주기도 하셨습니다. Вот есть люди, которым нечего кушать, и Он пришел, чтобы их накормить. Не ради этого пришел. 그것 때문에 오신 게 아니에요. То есть не это цель Его прихода. 예수님은 우리의 인생의 근본 문제, 하나님을 떠난 문제를 해결하기 위해서 이 땅에 오신 것입니다. Иисус, Он пришел на эту землю для того, чтобы решить основную проблему человека. Это проблема ухода от Бога. 이 예수 그리스도를 우리의 마음속에 믿고 영접할 때 우리는 하나님의 자녀가 되는 겁니다. И в тот момент, когда мы поверим и примем этого Иисуса в свое сердце, тогда мы станем чадами Божьими. 고린도전서 3장 16절에 이 예수 그리스도를 우리의 마음속에 모신 우리는 하나님의 성전이다라고 말씀합니다. 1 Коринфянам 3,16 сказано, что этот Иисус, который вошел в наше сердце Духом Святым, и теперь мы стали храмом Божьим. 저와 여러분은 성전입니다. Вот я и вы, мы с вами храмы. 그래서 우리가 교회에 모여서 예배 드릴 수 있을 때는 와서 예배를 드려야 됩니다. И поэтому мы, как храмы Божьи, нам необходимо собираться вместе и преподносить богослужение. 모일 수 없는 그런 상황도 올 수 있습니다. И вот, 모일 수 없는 상황. да, и бывают различные ситуации, когда мы не можем собраться. 그래도 괜찮습니다. Но и тогда нормально. 왜냐하면 내 안에 하나님이 함께하고 계시는 내가 성전이기 때문에 괜찮습니다. Почему? Потому что Бог, Он пребывает во мне Духом Святым. Я храм Божий, поэтому нормально. 모일 수 있는데 안 오는 것은 안 되고요. Ну, конечно же, если можно собираться, а не прихожу, вот так нельзя поступать. 저와 여러분들이 교회가 되어진 겁니다. Вот мы с вами стали церковью. 무엇 위해서요? Ради чего? 그리스도, 예수가 그리스도시라는 이 고백 위에 우리의 교회가 세워진 겁니다. То есть Бог поставил нашу церковь, Бог нас поставил для того, чтобы постоянно провозглашалось, что Иисус является Христом. 이 고백을 일컬어서 오늘 18절에 반석 위에 내 교회를 세운다 말씀했습니다. И вот в 18 стихе сказано, что сегодня на этом камне я поставлю церковь мою, я создам церковь мою. 베드로의 이름이 반석이라는 뜻이 있습니다. Вот имя Петра переводится как камень, скала. 성경에 보면 게바라는 베드로를 일컬어서 게바라고도 하는데 그 게바라는 뜻이 반석이라는 뜻입니다. Вот кебаль, мусуна, но? 아람 뭘 거예요? Вот в Библии тоже есть такое слово кебаль, это как на арамейском переводится как камень. Это имя Петра. 찾아봐야 돼요. 근데 이 베드로를 통해서 수많은 교회가 세워질 것을 의미하는 것도 있지만 예수가 그리스도시라는 이 고백은 절대 무너질 수 없는 반석이라는 겁니다. Конечно, благодаря Петру было поставлено много церквей, но смысл, что на исповедании Петра будет поставлена церковь моя. 천주교인들은 이 베드로 위에 교회가 세워졌기 때문에 베드로를 초대 교황으로 모시는 겁니다. Вот католическая церковь, они так говорят, что Иисус сказал это Петру, поэтому вот они говорят, Петр это как столб церкви. 근데 그런 의미도 있지만 그것보다 더 중요한 영적인 의미는 뭐냐? 예수가 그리스도시라는 이 고백이 반석이에요. Конечно, может быть, и в этом есть доля правды, но духовный смысл какой? На исповедании Петра, что ты Христос, то, что Иисус является Христом. 왜냐하면 이 고백을 음부의 권세가 이길 수 없습니다. Почему? Потому что вот это исповедание врата ада одолеть не могут. 이 고백 앞에 사단도 무릎 꿇게 돼 있어요. То есть перед этим исповеданием сатана преклоняет колени. 이 고백 앞에 모든 악령과 귀신의 역사는 끊어지게 돼 И 있습니다. вот перед этим именем все злые духи, все бесы, они убегают. 이 고백 앞에 모든 죄의 문제도 다 해결되어집니다. И перед вот этим исповеданием все грехи прощаются. 음부의 권세가 이기지 못하리니 Написано, врата ада не одолеют ее. 예수는 그리스도란 이 고백 위에 세워진 교회는 절대 무너지지 않습니다. Вот эта церковь, которая создана на исповедании Иисус является Христом, она нерушима. 지금 우리가 못 모인 지 한 달 정도 되었습니다. И вот уже прошел 1 месяц с момента, как мы не можем собираться для богослужения. 어떤 사람은 이렇게 그런 생각을 하는 사람도 있어요. И, возможно, кто-то так думает. 한 달 동안 교회를 못 가서 그런지 자꾸 안 좋은 일이 생긴다고. 안 좋은 일이 생긴다고. Вот, кто-то так думает. Вот я уже месяц не хожу в церковь, постоянно что-то плохое происходит. 아닙니다. Это не так. 그리스도 고백을 안 했기 때문에 그래요. Надо вам исповедовать Христа постоянно. 교회를 오고 안 오고의 문제가 아니라 내가
교회이기 때문에 내 안에 그리스도가 고백되어질 때 음부의 권세 떠나가게 되어 있습니다. Могу ходить в церковь, не могу ходить в церковь, это не проблема. Я являюсь церковь. Если я буду исповедовать вот это исповедание, что Иисус является Христом, тогда силы тьмы будут сокрушаться. 예수 믿는 순간 하나님이 내 안에 들어오셨습니다. В тот момент, когда я поверил в Иисуса, Бог, Он в меня вошел. 하늘 문을 여는 열쇠가 우리에게 주어진 거예요. И Бог дал нам ключи Царства Небесного. 예수 이름으로 기도하면 그 기도가 그대로 응답되게 되어 있습니다. То есть, когда мы молимся во имя Иисуса Христа, эта молитва, она также само провозглашается на небесах. 모든 기도 응답의 열쇠가 우리에게 주어진 겁니다. То есть, Бог дал нам ключи от всех ответов на молитву. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니다. 이 고백 위에 주어진 축복입니다. Вот Бог дал нам благословение. Это какое? Исповедание, что Ты, Христос, Ты Сын живого Бога. 말씀을 맺겠습니다. Я подытожу сегодняшнее слово. 교회 다니는데 왜 이렇게 변화가 없냐? Я хожу в церковь, но почему моя жизнь не меняется? 교회 다니는데 왜 이렇게 응답이 없냐? Почему хожу в церковь, а ответа нет? 하나님이 살아계시느냐? Живой ли Бог? 하나님 왜 이렇게 역사하지 않냐? Почему Бог не действует в моей жизни? 정말 그리스도가 나의 주인인지 돌아봐야 됩니다. Вот необходимо сейчас себя проверить, действительно Христос ли является хозяином моей жизни. 정말 예수님이 그리스도가 되셔서 우리의 모든 죄와 사단과 지옥의 문제를 해결하신 참 그리스도이심을 내가 믿고 있느냐 돌아보셔야 됩니다. Вот необходимо сейчас еще раз взглянуть на себя, действительно ли я верю в то, что Иисус является Христом, то, что Он разрушил проблемы греха, сатаны, ада. Вот надо сейчас еще раз посмотреть на себя. 그리스도 모든 문제 해결자라는 사실을 내가 정말 믿고 있느냐? Действительно ли я верю в то, что Христос является разрешителем всех проблем? 그리스도는 완전하다. Вот достаточно ли для меня Христа? 그리스도는 모든 것 되신다. Вот Христос, Он является все для меня. 그리스도 한 분만으로 충분하다. Вот одного Христа достаточно. 이 결론이 나야 돼요. Вот надо прийти к такому заключению. 바울은 자기가 가지고 있는 모든 배경들 다 배설물로 여긴다 그랬어요. 똥으로 여긴다 그랬어요. Апостол Павел, все прошлое свое, которое было у него, он считал это как за мусор по сравнению со Христом. 왜냐하면 그리스도를 아는 지식이 가장 고상하기 때문이라고. Почему он говорит, знание о Христе самое драгоценное для меня? 그리스도 최고 가치를 발견하시기 И 바랍니다. он сказал, и желаю, чтобы в вашей жизни Христос стал самым драгоценным знанием. 지난주에 죽음의 재앙이 예수 그리스도의 피 앞에 떠나갔다 그랬습니다. Вот на прошлой неделе я вам сказал, что перед лицом крови Христа бедствия не проходят мимо. 여러분들에게 드리워져 있는 모든 저주와 재앙 그리스도 이름 앞에 떠나가게 될 것입니다. Вот все бедствия, все проклятия перед именем Христа, они будут сокрушаться в вашей жизни. 날마다 고백하세요. Поэтому каждый день исповедуйте. 매주 똑같은 결론을 제가 드리지 않습니까? Вот я всегда одинаковое заключение говорю каждый раз. 고백하라고. Исповедуйте. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 그리스도는 사단을 이긴 참 왕이 되십니다. Христос является истинным царем, победившим власть сатаны. 그리스도는 죄와 저주의 재앙을 해결하셨습니다. Христос, Он освободил меня от грехов и проклятия. 그리스도는 하나님 만나는 길 되십니다. Христос является путем встречи с Богом. 그 그리스도가 나의 구주이십니다. И вот этот Христос мой Господь. 고백하시라니까요. Вот исповедуйте, я постоянно вам говорю. 고백할 때에 하나님이 인정하시고 역사하시는 겁니다. Вот когда вы будете исповедовать, тогда будет Божье действие в вашей жизни. 매일 하세요. Каждый день делайте. 생각날 때마다 하세요. Каждый раз, когда мысли приходят об этом. 기분 안 좋을 땐 더 하세요. А если настроение плохое, то еще больше это делайте. 문제 생기면 더더욱 하세요. А если проблемы пришли, то еще больше это делайте. 누가 열받게 하면 화부터 내지 말고 그 고백부터 하세요. Вот кто-то что-то вам сделал, не злитесь, а исповедуйте. 정말 그리스도만이 모든 문제 해결자이십니다. Потому что только Христос может решить все проблемы. 날마다 이 고백이 끊이지 않는 여러분 삶이 되어지시길 주의 이름으로 축원합니다. Я благословляю вас именем Иисуса Христа, чтобы ваша жизнь была жизнь, в которой каждый день будет вот это исповедание. 하나님 감사합니다. Бог Отец, благодарю Тебя. 예수님이 그리스도이심을 믿습니다. Мы верю, что Иисус является Христом. 그리스도로 오셔서 나의 모든 죄와
사단과 지옥의 저주를 완전히 해결하셨음을 믿습니다. Я верю, что Христос пришел и раз и навсегда закончил все грехи, проклятия, бедствия сатану. 내 인생의 모든 문제를 완전히 해결하신 참 그리스도이심을 믿습니다. Я верю, что Он является Христом, который закончил все мои проблемы совершенным образом. 이 믿음의 고백 앞에 음부의 권세가 물러가게 하시고 А также пусть перед именем Христа разрушатся все власти ада. 하늘 문이 열려 하늘 축복이 임하게 하여 주옵소서. Пусть откроются врата небесные и сойдут благословения. 이번 한 주간 동안도 오직 그리스도로 말미암아 모든 막혔던 문들이 열려지게 하여 주옵소서. Господи, пусть Христом на этой неделе откроются все закрытые двери. 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. Молюсь во имя Иисуса Христа. 아멘.